Ты замечал, как некоторые люди способны влиять на окружающих почти без усилий, без слов, без крика? Они не уговаривают и не просят, они просто отстраняются. И в этот момент все вокруг начинает меняться. Настроение меняется. Люди теряются, путаются, начинают метаться. Теперь представь, что ты поступил бы так же. Что произойдет, если ты перестанешь отвечать сразу, без паузы, если ты выберешь молчание вместо автоматической реакции? Отстраненность вместо вспышки – вот здесь и начинается настоящая трансформация. Когда ты перестаешь быть постоянно доступным, эмоционально, физически, ментально, мир рядом с тобой впадает в замешательство. Потому что раньше тебя можно было контролировать, через твои реакции, через предсказуемость. Но когда ты уходишь в тень, правила игры рушатся. Те, кто думал, что знают тебя, вдруг понимают, они не знают о тебе ничего. Карл Юнг однажды сказал: «Все, что раздражает нас в других, может привести к пониманию себя». Теперь подумай, когда ты становишься недоступным, кто первым начинает нервничать? Кто пытается спровоцировать тебя, лишь бы получить хоть какую-то эмоцию в ответ? Это говорит гораздо больше о них, чем о тебе. И это особенно ясно показывает, насколько ты все еще подвержен чужому влиянию, сам того не замечая. Ты продолжаешь отдавать себя, чтобы угодить, сохранить мир, удержать рядом тех, кто на самом деле никогда по-настоящему с тобой и не был. Каждое вынужденное «да», каждая поспешная реакция, каждый эмоциональный всплеск – это частицы твоей энергии, разлетающиеся в никуда. А что остается в конце дня? Усталость, пустота, непонятная тревога. И причина в том, что ты слишком открыт для тех, кто не стоит даже минуты твоего молчания. Но это видео не о том, чтобы отвернуться от мира. Это о том, чтобы, наконец, выбрать себя. Юнг называл это индивидуацией, путь к целостности, подлинности, внутренней завершенности. И этот путь начинается с того момента, когда ты понимаешь, молчание может быть сильнее любого спора. Уход – это не побег, если он совершается с осознанностью. Это акт силы. Поэтому задай себе вопрос: как долго ты еще позволишь другим управлять твоими эмоциями? Как долго ты будешь вести себя словно марионетка, каждый раз, когда кто-то дотрагивается до твоей раны? Может, пришло время обрезать эти ниточки, сделаться загадкой? Потому что когда ты перестаешь быть всегда на связи, все действительно меняется. С самого детства тебя учили быть удобным, быть рядом, отзываться, подстраиваться, говорить «да». Тебе внушили, что твоя ценность в доступности, в готовности отдать себя, в способности быть нужным. Но вот что тебе, возможно, никогда не говорили прямо. Чрезмерная доступность – это не добродетель. Это ловушка. Пока ты считаешь, что должен быть всегда на связи, эмоционально, физически, психологически, тобой будут пользоваться, тебя будут истощать и забудут о тебе ровно в тот момент, когда ты перестанешь быть полезным, потому что тот, кто всегда рядом, становится слишком понятным. А все, что предсказуемо, превращается в инструмент. Люди начинают нажимать на твою кнопку экстренной помощи, как только им нужно внимание, подтверждение, поддержка, а потом снова прячут тебя на полку. И самое страшное, ты даже не замечаешь этого. Потому что живешь в иллюзии. Если ты будешь рядом с каждым, кто нуждается, однажды кто-то будет рядом с тобой. Но это не работает. Карл Юнг писал о персоне, той маске, которую мы надеваем, чтобы быть признанными, любимыми, одобряемыми. Именно эта маска и заставляет тебя быть чрезмерно доступным. Ты говоришь, что все в порядке, когда тебе тяжело дышать. Отвечаешь на сообщения в полном выгорании. Оправдываешься, объясняешься, доказываешь, будто должен миру свою душу. Но правда в том, что чем больше ты живешь на сцене других людей, тем меньше остается тебя самого. Быть доступным 24/7 – это форма тихого самоотречения, замаскированная жажда признания, страх быть отвергнутым, желание удержать образ, в котором тебя принимают. Но за все это платится слишком высокая цена – твоя внутренняя тишина. Твоя энергия, которую ты раздаешь направо и налево, будто она бесконечна. А она не бесконечна. Она конечна. И очень ценна. Люди, которые требуют твоего постоянного присутствия, на самом деле не нуждаются в тебе. Им нужно то, что ты даешь. Внимание, поддержка,
тишина, в которой им удобно. Но стоит тебе изменить правила, отказаться от немедленной реакции, обозначить границы, те же самые люди начинают злиться. Они говорят, что ты стал другим, что ты стал странным, но причина не в тебе, а в том, что ты перестал быть удобным. Вот в чем жестокая правда. Чем более доступен ты становишься, тем меньше тебя ценят. Потому что все, чего слишком много, теряет свою значимость. Никто не уважает то, что дается слишком легко. Никто не ценит то, что всегда под рукой. Поэтому задай себе вопрос: кто действительно достоин твоего времени? Кто достоин твоего внимания, твоего присутствия, твоего слуха? А может быть, правильнее будет спросить: кто достоин твоего отсутствия? Но прежде чем мы сможем честно ответить, нужно понять кое-что еще. Почему мы так остро реагируем? Почему так легко поддаемся? Почему внутри нас живет эта жажда угодить, объясниться, доказать? Ответ кроется в понятии, которое Юнг называл «психическая энергия». Об этом мы поговорим в следующей части. Потому что если ты не научишься защищать свою энергию, кто-то обязательно использует ее против тебя. Карл Юнг не рассматривал человеческую психику как бездушный механизм, автоматически реагирующий на раздражители. Для него сознание было сложной энергетической системой, в которой каждая мысль, каждое чувство, каждое действие – это расход. Расход твоей внутренней силы. И тут возникает главный вопрос. Ты сам направляешь эту энергию или отдаешь ее миру без разбора? Всякий раз, когда ты реагируешь импульсивно, ты теряешь психическую энергию. Когда оправдываешься перед человеком, чья критика даже не заслуживает внимания. Когда ввязываешься в бессмысленные споры, только чтобы доказать свою правоту. Когда снова и снова пытаешься угодить тем, кто тебя не ценит, ты тратишь свои силы на то, что тебя не питает. А Юнг говорил прямо: то, с чем ты борешься, остается с тобой. Чем больше ты реагируешь, тем глубже запутываешься. Люди, которые живут в постоянной усталости, не слабые. Они просто израсходовали себя не туда. Знаешь, что происходит с человеком, который постоянно измотан? Он становится уязвимым. И тогда он превращается в легкую добычу. Для манипуляторов, для тех, кто чувствует чужую слабость. Эти люди сразу понимают: ты не умеешь оберегать себя. Ты реагируешь на все. Ты пытаешься всех спасти. А они лишь берут. Юнг утверждал, что здоровая психика – это система, которая умеет сохранять энергию. Это означает умение сказать «нет» без вины. Умение замолчать без ощущения трусости. Умение наблюдать, прежде чем действовать. Потому что истинная сила не в реакции. Она в осознанном выборе, когда и как ты включаешься. А такое возможно только тогда, когда ты хорошо знаешь себя и распознаешь собственные импульсы. Сколько ночей ты не спал, прокручивая в голове незавершенный разговор? Сколько часов ты тратил на размышления? А что я должен был сказать? Или почему он так со мной поступил? Это утечка. Это энергия, утекающая в пустоту. Ты продолжаешь оживлять призраков, которым давно пора исчезнуть. Ты подпитываешь сценарии, которые живы только потому, что ты на них реагируешь. А ведь психическая энергия – это как защитное поле. Если оно цельное, ты входишь в помещение, и твое присутствие чувствуется без слов. Но если оно дырявое, если ты все время в реакциях, ты становишься невидимым, слабым, ломким. А мир не щадит тех, кто дает себя без остатка. Потому начни с наблюдения. Что выбивает тебя из равновесия? Какие фразы, действия, люди включают в тебе автоматическую реакцию? Где ты теряешь себя? Вот в этих точках и уходит твоя энергия. Именно там нужно работать. Не чтобы стать холодным, не чтобы закрыться, а чтобы стать выбором, стать целостным. И вот тут начинается настоящее сопротивление. Потому что когда ты перестаешь быть удобным, рушится старая игра. Юнг называл это разрушением проекций. Те ярлыки, которые на тебя навешивали, начинают отваливаться. Люди перестают понимать, с кем имеют дело. И это пугает их. Потому что теперь им придется встретиться с собой. А к этому готов не каждый. Когда ты перестаешь реагировать, ломаются сценарии, которые раньше работали безотказно. Ты больше не объясняешься.
не оправдываешься, не подыгрываешь. И тогда маска, которую на тебя надели, начинает спадать. Люди теряются, потому что уже не могут предсказать твое поведение. Они больше не знают, кто ты. А еще хуже, им приходится взглянуть на себя. На то, кем они были рядом с тобой. А это пугает. Твоя недоступность становится угрозой, потому что она обнажает чужую пустоту. Твое молчание становится зеркалом, в котором люди вдруг видят свой внутренний шум. И начинается атака. Обвинения, эмоциональные вспышки. Но не потому, что ты поступил неправильно, а потому, что ты вышел из роли. Ты больше не отражаешь их проекции. Юнг говорил: «Мы не становимся просветленными, воображая свет. Мы становимся такими, когда делаем тьму осознанной». И когда ты отстраняешься, когда перестаешь кормить чужую игру своими реакциями, наружу выходит чужая тень. Это болезненно для тех, кто всю жизнь использовал тебя как способ убежать от собственной боли. Но что насчет тебя? Готов ли ты вынести все, что приходит после разрыва? Быть непонятым, быть осужденным? Готов ли ты пережить тишину, которая приходит, когда ты перестаешь быть удобным? Потому что именно в этой тишине зарождается новая сила. Мы редко осознаем, насколько глубоко нами управляют. Именно через нашу реактивность. Нас дрессировали реагировать. Быстро, четко, привычно. Слово – и ты вспыхнул. Жест – и ты уже в напряжении. Но когда ты перестаешь откликаться, меняется все. Современный мир – это шум. Все хотят говорить, все требуют внимания, все хотят быть правыми. Люди тратят свои нервы на бессмысленные споры, чтобы доказать свою точку зрения. Но существует сила, о которой мало кто говорит, и почти никто не владеет ею по-настоящему. Это сила молчания. Но не пассивного молчания, не страха, а молчания осознанного, выборочного, безжалостно трезвого. Такого молчания, в котором больше присутствия, чем в 1000 слов. Юнг считал, что молчание – это не пустота, а пространство для трансформации. Когда ты перестаешь реагировать, ты начинаешь видеть. Ты замечаешь повторы, узоры, манипуляции, самосаботаж. И только через эту ясность можно обрести настоящую свободу. Потому что ясность – это угроза для тех, кто пытался тебя контролировать. Замечал ли ты, как некоторые люди начинают паниковать, если ты вдруг не отвечаешь? Если ты исчезаешь, если не объясняешься, это не потому, что они скучают, а потому, что они теряют власть над сценарием. Пока ты говоришь, ты еще внутри игры. Но как только ты замолкаешь, ты выходишь из нее. А это пугает, особенно тех, кто питался твоими реакциями. Истинное молчание – это не отсутствие звука, это контроль над собой. Это отказ быть втянутым в чужой хаос. Это осознанный выбор не тратить себя на то, что не стоит твоей тишины. Индивидуация по Юнгу требует дистанции. Только в уединении ты можешь по-настоящему услышать себя, без помех, без чужих голосов. Но не думай, что это будет легко. У молчания есть цена. Ты потеряешь людей, которым был нужен не ты, а твоя функция. Ты станешь чужим для тех, кто видел в тебе лишь отражение себя. Ты будешь казаться холодным, высокомерным, странным. Но это реакция тех, кто никогда не хотел знать тебя глубоко. Им нужен был только удобный вариант тебя. А теперь этот вариант исчез. И вот здесь приходит жесткое осознание. Чем глубже ты становишься, тем меньше говоришь. Потому что каждое слово – это вложение. Это энергетический акт. И не каждый заслуживает прикосновения к твоей истине. Иногда молчание – это не уход, это суверенитет. Это язык тех, кто больше не чувствует нужды что-либо доказывать, кто вышел из состояния постоянного оправдания. Молчание пугает. Оно ставит другого перед его же собственными мыслями, лишает его возможности прятаться за чужими словами, и это становится настоящим вызовом. Потому что твой отказ говорить – это не слабость, это послание. Я больше не играю в эту игру. И вот тогда открывается главное. Тебе не нужно объяснять свое отсутствие. Оно объясняет себя само. А если кому-то это невыносимо, значит, он слишком долго жил за счет твоей доступности. Твоя тишина вырывает у них последнюю возможность манипулировать. Но самое сильное молчание – это не то, что разрушает других.
а то, что перестраивает тебя. Оно возвращает тебя к себе, отрывает от внешнего шума и вновь соединяет с тем, что внутри. Там, в глубине, где нет чужих взглядов, нет ожиданий, нет игры. Только ты. И это начало исцеления. Начало возвращения энергии, которую ты так щедро раздавал. Начало соединения с собственной сутью. Но просто выключить шум недостаточно. Нужно научиться управлять собой изнутри, научиться задавать себе вопрос: куда я направляю свою силу, на что я трачу внимание, что по-настоящему стоит моего присутствия, а что нет. Пришло время стать избирательным, не только в действиях, но и в чувствах, не просто отказываться от того, что разрушает, а четко осознавать, что наполняет. Это требует дисциплины, требует внутренней честности, требует мужества, быть непонятым, отвергнутым, осужденным. Но именно здесь рождается настоящая свобода. Если ты сейчас в процессе возвращения себе своей энергии, ты уже на правильном пути. Значит, в тебе что-то проснулось, что-то внутри устало жить по чужим правилам, что-то внутри захотело правды, не красивой, не удобной, а свою. И это не каприз, это пробуждение. Потому посмотри честно, продолжаешь ли ты говорить «да», когда хочешь сказать «нет»? Отвечаешь ли на сообщения, которые тебе неприятны? Ведешь ли разговоры, в которых тебе нечего сказать? Поддерживаешь ли отношения, которые держатся только на инерции? Понимание бездействия – это всего лишь новая форма самообмана. Истинные перемены начинаются тогда, когда ты решаешь. С этого момента я – выбор. Я выбираю, кому и что я отдаю. Я больше не реакция, я – источник. И это начинается с малого, с привычки не отвечать сразу, с паузы перед словом, с ухода из конфликта, прежде чем тебя в него втянут, с выключенного телефона без чувства вины, с фразы «сегодня нет». Я не хочу, я не готов. Но самое главное, ты никому не должен отчета. Ты не обязан объяснять свою паузу, свое молчание, свой уход. И именно это для многих непростительно. Потому что когда ты перестаешь объясняться, ты вырываешь у других инструмент давления. Больше нет эмоционального сценария, в котором ты всегда спасатель. Всегда рядом, всегда удобен. Юнг понимал, что каждый, кто идет по пути индивидуации, обязательно проходит через одиночество. Но не унылое, а священное. Это время, когда ты замолкаешь, чтобы услышать себя. Когда ты вновь собираешь себя изнутри, не из осколков чужих взглядов, а из собственного центра. Хочешь узнать, на каком этапе своей внутренней трансформации ты находишься? Очень просто. Обрати внимание, кто от тебя отдаляется, когда ты становишься тише, кто раздражается, когда ты перестаешь реагировать, кто обвиняет тебя в том, что ты изменился, когда ты впервые выбираешь себя. Эти реакции – не доказательство твоей вины. Это подтверждение того, что ты начинаешь освобождаться. Да, быть недоступным сначала страшно. Внутри может подниматься вина. Ты будешь сомневаться, считать себя эгоистом. Услышишь обвинение «ты стал жестоким», «ты больше не такой, как раньше». Но это естественная часть процесса, ведь ты всю жизнь ставил других на первое место. И когда ты меняешься, дискомфорт приходит не только к тебе, но и ко всем, кто привык к старой твоей версии. Сознательная недоступность – это не холодность и не высокомерие. Это фундамент самоопределения. Когда ты говоришь «нет» внешнему миру, ты говоришь «да» себе. Когда ты выходишь из токсичной связи, ты утверждаешь, что твой внутренний покой важнее чужой привязанности. Когда ты перестаешь объясняться, ты начинаешь вызывать уважение. Пусть даже не у всех, но не каждый готов встретиться с таким уровнем присутствия, потому что твое отсутствие, в эмоциональном смысле, начинает обнажать в людях то, что они привыкли прятать. Люди, которые чувствовали себя сильнее рядом с твоей неуверенностью, теперь теряются. Им становится не по себе. Им больше нечем управлять. И в этот момент происходит разрыв. А вместе с разрывом приходит боль. Одиночество. Чувство утраты. Но правда в том, что ты ничего не теряешь. Ты просто выходишь из иллюзии. И все, что казалось нужным, на самом деле держалось на страхе. Ты не теряешь людей. Ты теряешь только свою зависимость от их одобрения. Ты не теряешь отношения. Ты покидаешь чужие ожидания.
А значит, ты наконец освобождаешься. Но что дальше? Что ждет тебя после этой внутренней революции? Что рождается из этой новой тишины? Ответ – перерождение. Начало жизни, в которой ты больше не соглашаешься на эмоциональные крохи, в которой нет места играм, манипуляциям и связи, замаскированной под заботу. В этой новой жизни ты принимаешь только то, что совпадает с твоим миром, с твоей правдой, с твоим спокойствием. И если ты дочитал до этого момента, значит, ты уже чувствуешь, что стоишь на границе нового, что внутри тебя уже зреет решение, от которого нельзя отступить. Ты уже понял, быть любимым не значит терять себя. А настоящая любовь к себе начинается с выбора себя. Даже если это значит быть одиноким какое-то время. Теперь задай себе честный вопрос. Готов ли ты быть непонятым, отвергнутым, может быть даже осмеянным ради своей свободы? Готов ли ты быть собой, несмотря на то, что это не всегда удобно для других? Если эта мысль отзывается в тебе, напиши в комментариях «Я выбираю свой покой». Давай посмотрим, сколько нас таких, сколько тех, кто готов к этой трансформации. Но на этом путь не заканчивается. Это лишь начало, момент, когда ты впервые действительно выбираешь себя. Момент, когда перестаешь быть отражением чьих-то проекций и становишься чем-то цельным, живым, подлинным. В тебе рождается новая тишина, но теперь она не пугает, она не пустая. Это тишина, наполненная тобой. Сначала эта пауза может показаться мучительной. Внутри возникает тревога. Я правильно поступил? Я слишком жесток? Я потеряю людей? Но постепенно все меняется. Молчание очищает, успокаивает, исцеляет. И приходит одиночество не как потеря, а как возвращение. Это одиночество полного присутствия. Твоего. Это одиночество зрелых, тех, кто больше не предает себя ради того, чтобы остаться с кем-то. И вот там, где раньше был хаос, появляется ясность. Там, где была тревога, входит покой. Там, где жила нуждаемость, зарождается новая сила. Сила быть собой без условий, без разрешения, без внешнего подтверждения. Юнг говорил, процесс индивидуации требует выхода из коллективного. Чтобы стать собой, нужно отказаться от маски. Нужно пройти по собственному пути. Один. В тишине. В отрыве от чужих взглядов. И именно это ты делаешь, когда становишься недоступным. Ты не бежишь от мира, ты возвращаешься к себе. В этот момент ты перестаешь быть реакцией и становишься источником. Ты больше не ведом обстоятельствами. Ты начинаешь формировать их изнутри. Люди, которые не могут справиться с твоим отсутствием, показывают. Они никогда не хотели тебя. Им нужна была роль, которую ты играл. А теперь ты больше не соответствуешь их ожиданиям. И это пугает. Но одновременно освобождает. Ты потеряешь некоторых, но обретешь себя. Ты отдалишься от мест, где когда-то растворялся. Но снова соединяешься с тем, кем ты был до всего. Ты станешь чужим для многих. Но, наконец, станешь родным самому себе. Потому что, когда ты больше недоступен для всех, ты становишься по-настоящему ценным. Ты становишься редким, настоящим, таким, которого невозможно подменить, таким, которого помнят. И не обманывай себя, это не конец, это перерождение, это старт новой жизни, жизни, в которой ты больше не соглашаешься на эмоциональные обломки. Жизни, где ты не участвуешь в играх, не цепляешься за пустоту, не держишься за маски. Теперь ты выбираешь только то, что совпадает с твоей глубиной, с твоей истиной, с твоей тишиной. И если ты прочитал это до конца, значит, ты уже стоишь на пороге этой трансформации. Уже чувствуешь, как внутри тебя просыпается зрелость. И, возможно, впервые в жизни ты понимаешь, быть любимым ничего не значит, если ради этого нужно предать себя. Ты поймешь, что твой покой не слабость, это зрелость. Что твоя граница не эгоизм, это забота о себе. Что твое «нет» – это акт любви к себе, к своей жизни, к своей истине. И если ты дошел до этого момента, значит, ты уже на этом пути. Ты уже начал возвращать себе власть над собственной энергией.
Уже начал строить пространство, в котором будешь дышать свободно, без нужды оправдываться, без страха быть отвергнутым, без необходимости угождать. Теперь все зависит от тебя, от твоего выбора – оставаться в старом сценарии или начать жить по своим правилам. Быть реакцией или быть источником, пытаться удерживать всех или, наконец, выбрать себя. Так что скажи себе честно, ты готов быть непонятым, но свободным, одиноким, но цельным, отвергнутым, но в гармонии с собой? Если да, то ты уже сделал первый шаг. Осталось только продолжать. Если это видео отозвалось в тебе, напиши в комментариях «Я выбираю свой покой». Это не просто фраза, это якорь, обет себе, подтверждение пути. И, конечно, если тебе близко то, о чем здесь говорилось, поставь лайк и подпишись на канал. Это поможет нам продолжать создавать такие же глубокие и искренние видео. Спасибо, что ты с нами. До встречи в следующем ролике.